Мантику принято считать одной из многих оккультных дисциплин, но в китайской цивилизации и традиционных науках и практиках она приобретает исключительный статус и особое значение. Китайская гадательная практика имеет письменную историю в 3500 лет и открывается иньским оракулом. Когда в начале XX века ученые только приступили к дешифровке гадательных надписей на бараньих лопаточных костях и черепашьих панцирях, раскопанных в самой сердцевине Китая, близ города Лаян, провинция Ханань, вряд ли возможно было представить объем и сложность решаемой задачи. К концу XX века иньский гадательный архив или иньский оракул насчитывал уже более 100 000 единиц, и он год от года пополняется, а меж тем прочитано менее половины. Дешифровка протоиероглифического письма сталкивается с рядом трудностей. Одни и те же знаки имеют разные значения в разных контекстах, не всегда поддаются отождествлению с позднейшими иероглифами, а в некоторых из них представляют собой тайные магические символы. Более или менее спасает положение то, что содержание надписи предельно формализовано и в общем случае сводится к следующему: введение, дата гадания, имя жреца-гадателя, иногда место гадания, слово, обозначающее «спрашивать». Вопрос, ответ предваряется словами «Ван-правитель прочел ответ». И заключение, указание на то, сбылось ли предсказание и когда. Что же говорят нам грубые реликты о гадательной практике в Китае конца второго тысячелетия до нашей эры? Процедура гадания заключалась в том, что в кости делались углубления, затем нагревали и по образовавшимся вертикальной и боковой трещинам выводили утвердительный или отрицательный ответ. Гадания производились изо дня в день по любому более или менее значимому поводу и предстоящему событию. Военные действия, охота, свадьба, роды, урожай, жертвоприношения, строительство, болезни и так далее. И служили социальной регламентацией раннего государственного образования. Гадания на бараньих костях и черепашьих панцирях обладали высшим статусом в культовой системе государства Шан-Инь. В них участвовали жрецы-гадатели и правитель Ван в качестве верховного жреца. Ритуал гадания, помимо прочего, представлял собой сакральный акт таинства обладания правящим родом магической силой царственных предков, культ которых становится сердцевиной религиозной жизни иньцев. Противоположная тенденция десакрализации мантического акта проявляет себя в изредка возникающих моментах примитивного рационализма. Гадательные акты по одному поводу производились дважды, а о том, сбылись ли предугаданные события, сообщалось отдельной строкой. В эпоху Чжоу, XI век до нашей эры – 221 год до нашей эры, на смену гаданиям на костях и панцирях – Бу – приходит мантическая практика на стеблях тысячелистника Ши, от которой берет начало книга перемен. За десятки столетий И Цзин оброс множеством комментариев и комментариями комментариев, подвергся основательному изучению и строгому научному анализу, но при этом не утратил ни толики своей таинственной магической силы, открываясь исследователю все новыми своими гранями – мировоззренческой, мифопоэтической, космогонической, мистической и так далее. Традиция настаивает на том, что создателем 8 триграмм был мифический Фуси, подглядевший в завитках волос на спине дракона, а по другой версии в линиях рисунка на панцире черепахи, сплошные и прерывистые линии, затем выведший бинарные сочетания и, наконец, 8 комбинаций этих линий. Окончательные мантические формулы выстрадал родоначальник династии Чжоу, государь просвещенный Вань Ван, заточенный иньцами в темницу. Сочетая триграммы, он с помощью длинных и коротких соломинок произвел 64 гексаграммы, объемлющие весь спектр явлений и ситуаций в мире. Первое толкование к Идзину традиционно приписывают еще одной ключевой фигуре эпохи – Чжоугуну. А философский комментарий, вошедший в основной корпус памятника, и общее редактирование
самому Конфуцию. Ссылаясь на знаменитый пассаж из Лунь Мюя, глава 7, где учитель говорит, что был бы рад продлить годы жизни, дабы продолжить изучение идзина. В наши дни и в Китае, и за его пределами гадают по идзину множеством способов. На игральных костях, монетах, спичках, камешках и даже с помощью попугая. Птица достает клювом листок с номером 1 из 64 гексаграмм. Но единственной канонической, по крайней мере внесенной в текст идзина, остается гадательная процедура с 50 стеблями тысячелистника. Вознамерившись удостовериться в успехе предстоящего предприятия, гадатель очищает свои помыслы перед мантическим актом и только затем производит ряд строго регламентированных последовательных операций, в результате которых образуется число стеблей, соотнесенное либо с прерывистой, либо со сплошной линией. Раз за разом, повторяя эту операцию, гадатель снизу вверх выстраивает гексаграмму, которая затем подвергается подробному истолкованию. По графике, названию, афоризму и каноническому комментарию к гексаграмме выводят суммарный ответ по любой запрашиваемой ситуации. Вы прослушали фрагменты из книги «Магия Китая. Мир Востока». Автор – синолог Михаил Евгеньевич Ермаков.